я думаю, для каждого из вас, для каждого гражданина нашей республики предстоит в этом году сделать очень серьезный выбор. Речь идет о выборах президента Кыргызской республики. И мы все понимаем, что несмотря на то, что в новой Конституции Кыргызстана роль президента, его права и обязанности несколько сокращены по сравнению с предыдущей Конституцией, но все равно должность президента остается очень важной. Это прежде всего он глава государства по Конституции, это символ государства. И от того, какой будет человек избран главой государства, символом нашего государства, зависит судьба всей нашей страны, и в том числе, конечно, наша с вами судьба, судьба каждого человека. Поэтому вот большая группа лиц, которых вот назвали сотней, я вот шутку перед этим назвал сотня юных бойцов из буденовских войск, вот решили образовать общественный комитет в поддержку одного кандидата. Этим кандидатом, которого мы решили поддержать, это является Темир Аргимбаевич Сариев. Почему? Ну, прежде всего потому, что мы, когда думали над тем, перебирали все кандидатуры, которые выставили себя в качестве кандидата в президенты, чтобы это был человек, который думал бы прежде всего о судьбе всего государства, о судьбе народа, о судьбе каждого гражданина нашей республики. И имел бы достаточный опыт во всех сферах нашей жизни. Экономической, социальной, политической, в том числе внешней. И таким человеком нам представился вот, товарищ, или как, господин Сариев. Сариев прошел большую школу, несмотря на не очень такой, в общем, возраст по нашим меркам. Он 63-го года рождения, значит, получается 54 года ему, да. Это прекрасный возраст. Несмотря на этот прекрасный молодой возраст, он прошел огромную школу. В советское время он, начиная с комсомольской партийной работы, прошел и советскую работу во время СССР. И начиная с 91 года, со времени приобретения нашей страной суверенитета, он с первых дней включился в активную общественную политическую деятельность. Вы знаете, что он дважды избирался депутатом Джорка Кемеш, вел активную общественную работу. Был одним из активных участников движения за реформу. В последующих общественных движениях он активно участвовал и был, вы помните, активным борцом против тех коррумпированных государственных структур и президентов, которые возглавляли до этого нашу страну. И впоследствии он стал членом Временного правительства, был заместителем председателя правительства, министром финансов того правительства. В последующем, вы знаете, он создал партию Акшумкар, ее возглавил и тоже активно участвовал во всей сфере общественной и политической жизни нашего государства. И последние годы, начиная с 2011 года, он уже был не во временном правительстве, а в настоящем правительстве министром экономики. В последующем премьер-министром, вы это знаете. Какая заслуга Темира Сариева в годы его работы министром экономики и премьер-министром? Прежде всего, это его активнейшая работа по вовлечению нашей страны в Евроазиатский экономический союз. Сначала таможенный союз, потом вот Евроазиатский экономический союз. Это была проведена Министерством экономики огромнейшая работа. Я как бывший премьер-министр, как экономист по специальности по работе, я знаю, какая это огромная работа. И эту работу провело министерство под руководством Темира Аргимбаевича. Переговоры со всеми руководителями стран, которые тогда входили в тройку Евроаз, России, Казахстана, Белоруссии, впоследствии Армении. Потом уже, будучи премьер-министром, эту работу он продолжил и довел его до такого состояния, что мы сегодня имеем огромные результаты от этой работы.
Я помню, еще он был администратор создания товарной биржи, вот сейчас по улице Московская. Это рыночная структура. Первая биржа, еще недавно до этого стран, которые вошли в таможенный союз, этого, наверное, и не было так. Потом он, будучи премьер-министром, создал вот то, что мы сегодня хвастаемся, говорим, огромные инвестиции, российско-кыргызский фонд кошельком $1 миллиард. И многие экономические, инвестиционные проекты, которые осуществляются во всех сферах, в сельском хозяйстве, легкой промышленности, это за счет, вы знаете, вот этого самого российского кыргызского фонда. Он создал первую ипотечную компанию нашей республики. То есть во всех этих сферах, связанных с экономикой, он провел очень большую работу. Я уж не говорю о той работе, которую провел во внешних связях. Вот. Улучшение отношений с Россией, Казахстаном, со всеми соседними странами на международном уровне. Если вы помните, он проявил мужество, и я вот не побоюсь этого слова настоящий героизм, на Иссык-Куле забрал более 19, по всей республике, около 20 объектов, которые раньше принадлежали нашим соседним странам. Вы знаете, забрать только один объект какой-нибудь, который принадлежит Казахстану, Узбекистану и другим республикам, это огромное дело. А забрать около 20 объектов и вовлечь ее народное хозяйство, экономику нашей страны, это нужно для этого большое мужество. Я думаю, что, зная Темира Аргимбаевича много лет, как человека, который душой болеющий за нашу страну, за судьбу нашего народа, мне кажется, вот тот комитет, который мы создали, он по поддержке его кандидатуры, по поддержке того решения, которое принял съезд партии Акшумкар, выдвинув его кандидата в президенты, мы создали вот этот комитет, думаю, что мы не сделали ошибку. В этот комитет, как вот наш модератор сказала, в этот общественный комитет вошли очень много известных людей, герои нашей республики, министров много, губернаторов, просто трудящихся, ученых, творческих работников, творческих деятелей нашего искусства, актеров много, режиссеров. Если список посмотрите, около 120 человек, это выдающиеся люди нашей республики. Я думаю, что вы с пониманием отнесетесь к тому, что вот мы решили создать такой общественный комитет, поддержку кандидата президента Темира Аргимбаевича Сариева, и примите нашу позицию. 90-жылдан кейін биринчи жолу тынчтык жолу менен биз өзүбүздүн президентибизди шайлайбыз. Мына ушунда элибиз бир шашпай ойлонуп, 6 жыл деген убакыт бул чоң убакыт. Ошол жылда өлкөбүзгө кандай иштер болот? Биринчиден бизге бир кесипкөй саясатчы келсе экен. Экинчиден кесипкөй экономиканы жакшы түшүнгөн президент келсе экен деп элибиз бүгүн тилек кылып турат. Анан бул ушул касиеттер менимче бүгүн биз колдоп чыккан Темир Сариевде бар. Себеби бул жигит жогоруда өзүңүздөр баамдагыдай барлык тепкичтерди басып өттү. 90-жылдардан баштап биржаны түптөп мына рыноктук шартка аны калыптандырды. Андан кийин министрден баштап мына премьер-министрге чейин татыктуу жакшы иштеп келди. Темир Сариевдин да бир жакшы касиети бул креативный адам. Бул жаңылыкты сезет, жаңылыкты түшүнөт, жана жаңы нерселерди киргизүүгө колунан келе турган адам. Алдыбызда экономикада, социалдык чөйрөдө көп бизде реформалар күтүп турат, урматтуу журналисттер. Экономиканын реформасын жасаш үчүн ою бар, креативдүү, жаңылыкты сезген адам, анан өзүнүн мындай бир күч кубаты бар адам жасай алат. Себеби көп убактарда сөз менен айтабыз да, ишке келгенде ал реформалар ишке ашпай калып атат. Экономиканы реформаландан кийин биздин социалдык тармак, мына пенсиядан баштап саламаттык сактоо, элге билим берүү жагында да чоң реформалар күтүп турат. Өзүңүз билгендей мына сот системасындагы реформалайбыз дедик, бирок ал дагы жартылай бүтүп бүгүн аягына чыккан жок. Мына ушуну ким ишке ашыра алат? Бул өтө кубаттуу,
алдуу, күчтүү, креативдүү, мыкты азамат гана ишке ашырат. Ошондуктан биздин оюбуз, мына биздин чогулгандагы эң башкы принцибибиз ушу болду. Ушуну аткара турган адамды колдойлук. Ушуну аткара турган адамга кийин элге журтта бир ошол баягы үгүттөө убак болгондо, азыр биз үгүттөйлү деп келген жокпуз. Азыр биз өзүбүз бириккенди гана билдирип атабыз. Ошону колдойбуз деген кийин оюбуз менен биригип атабыз. Анан эми менин оюмча Темир Аргенбаевич биздин өлкөнүн президенти катары башка өлкөлөрдүн президенти менен да келечекте сүйлөшө алат деген оюм бар. Өзүнүн деңгээлинде. Себеби Россиянын, Кытайдын, Американын жана башка элдердин президенттери менен бул алакалашат, элдин атынан сүйлөшө алат. Буга дагы чоң деңгэл керек. Азыр бул Россия менен дагы жана мен айткан өлкөлөр менен дагы карым-катнаш болуп, бул аларга белгилүү болуп калган адам. Анан сөзсүз түрдө Темир Аргенбаев Сариев биздин республиканын ошол өлкөлөрдүн алдында татыктуу көргөзүп жана татыктуу алар менен иш алып барат деген ой тилек менен биз биригип атабыз. Рахмат. Я просто хочу добавить несколько слов. Потому что я его знаю уже 28 лет, еще с 89-го года, когда он работал зампредседателя Аламединского горисполкома. И вот с того времени, значит, мы постоянно общались. Я вот его могу характеризовать с точки зрения как человека, человек, который сегодня является ярким примером, сказать, нашей кыргызской интеллигенции. Он интеллигент до мозга костей. Значит, и его порядочность, честность, значит, его стремление к тому, чтобы сделать только хорошее для Кыргызстана, значит, вот оно в нем это превалирует. И поэтому, прежде чем вот обдумать или войти в состав инициативной группы, сказать, я много думал о его человеческих качествах. Добрый, порядочный человек, честный, профессионал, интеллигент. Человек, который вот еще что прекрасный семьянин. Вот с этой точки зрения, если вот говорить о Темире Аргенбаевиче, значит, я к нему отношусь с большим уважением. Мне пришлось много поработать в сфере производства. Я вот вам могу сказать, что как хозяйственник он представляет ну, вот такую хорошую когорту тех старых советских хозяйственников, руководителей предприятий. Я сам кончал, то есть после окончания Ленинграда работал 8 лет на строительстве Токтагульской ГЭС, пускал Крупсайскую ГЭС, пускал первые агрегаты Токтагульской ГЭС. Значит. Вот такая инициативная группа, состоящая из ну, известных людей, ученые, академики, значит, поэты, народные писатели, музыканты. Очень много тех людей, которые прошли школу, большую школу в управлении государством, управлениями отраслями народного хозяйства Кыргызской республики. Спасибо. Крупные страны, противодействие крупных стран, региональные проблемы, терроризм и так далее требуют того, чтобы республика адекватно отвечала этим вызовам. И спокойно, мудро, дипломатично вела себя на международной арене. Без резких высказываний, понимания нашего места и понимания, кто нам друг, понимание многовекторности нашей политики и в то же время региональных проблем. И это должен быть, так как президенту принадлежит и международная деятельность, нам нужен такой президент, который бы не делал страны врагами, а делал нашими друзьями. Потому что в 21 веке мы только на основе понимания, гуманности, дипломатических выяснений больших проблем через дипломатию, договоры, понимание взаимных выгодных условий только можем решать свои проблемы. Мы не такая большая страна, чтобы решать супербольшие проблемы, но мы должны быть
со всеми друзьями, и с Китаем, и с Россией, и с Казахстаном, и с Узбекистаном. И внутренняя политика, и внешняя политика должна быть очень мудрой, взвешенной и, самое главное, играющая на развитие нашего Кыргызстана. И вот в этом отношении, проанализировав все кандидатуры, почему я вошла в этот состав, общественный комитет, потому что вот та деятельность, которая была во время и депутатства, и министра экономики, и премьер-министра, и его очень тактичное, но последовательное и решительное действие по включению в Евразийский экономический союз, он оппонирует мне, очень симпатичен, потому что, как вы знаете, я тоже была в 6-х годах полномочным представителем президента в интеграционных процессах СНГ и Евразэс. И я знаю, какой сложный путь мы прошли для того, чтобы войти в таможенный союз, для того, чтобы мы не опоздали на этот поезд. Конечно, любое объединение – это проблема, но лучше быть в процессе, чем быть третьей страной. И вот это понимание Темира Аргымбаевича о том, что если мы не войдем в Евразэс, будут проблемы, но если не войдем в Евразэс, то у нас будет больше проблем, чем настоящие. Поэтому вот такое мудрое решение, взвешенное, последовательное, как патриота страны, последовательно доказывающего, аргументирующего, знающего мировые процессы, региональные процессы и положительно-отрицательное влияние на нашу республику и выбор положительного пути. Вот это мне глубоко импонирует Темира Аргымбаевича. Второе. Я как министр, бывший экс-министр образования, дважды даже, и ректор 2 университетов, считаю, что, знаете, к сожалению, вот некоторое время у нас бывают дилетанты в организации образования. Но что мне импонирует в Темире Аргымбаевиче, понимание того, что школа должна быть не отстающей, не догоняющей, а впереди. И вот его идея о умных школах, о внедрении электронного образования, о том, что мы должны приложить все усилия для того, чтобы поднять качество образования, потому что образование становится важным моментом конкуренции наших стран, о том, что молодежь должна, образованная молодежь, знающая несколько языков, умеющая вращаться в мировом технологическом процессе, только они могут поднять эту страну. Вот это понимание мне глубоко импонирует. И еще, вы знаете, в нашем образовании есть такой раздел, как дополнительное внешкольное образование. И вот сколько премьер-министров, сколько мы не обращались, они никогда не обращали внимания на эту сферу. А эта сфера – это воспитание молодых людей, это воспитание школьников, дошкольников. Это то, что дает, ну, так скажем, 100% воспитания, в отличие от школы, и профессиональную ориентацию для этих детей. Так вот, единственный премьер-министр, который поднял зарплату этой сфере, это Темир Аргымбаевич. Поэтому вот рассматривая его и как человека, как порядочного человека, как настоящего интернационалиста, я уверена, что он не будет работать в свой карман, а будет работать на республику. И мне пришлось работать, да, конечно, журналисты скажут, вам пришлось работать и при том, и при этом. Да, я счастливый человек, потому что я выбираю всегда счастливый билет. Но в конце, если они предают, то заканчивает очень нехорошо. И поэтому я в этом объединении. Я надеюсь, что мы хорошая поддержка для Темира Аргымбаевича. Спасибо большое. Для меня критерием человека являются его поступки. Одно дело совершать один поступок в какое-то время, и это даже запоминается. Но другое дело, когда человек совершает поступки на протяжении всей своей жизни. Это уже становится мировоззрением, это уже устоявшаяся, самая лучшая привычка, которая может быть у человека, совершать поступки во имя людей, во имя интересов государства и общества. Я был, когда он создавал товарно-сырьевую биржу. Это совершенно новое понятие было в условиях суверенного Кыргызстана.
и биржа начала успешно работать. И только определенное неприятие этой биржи со стороны государства, которые не поняли ее эффективность для экономики, затормозило работу этой биржи. Сегодня есть фондовая биржа, она тоже работает не блестяще, но это коренное условие развития нашей экономики. И я думаю, в этом случае понимание этого вопроса Тимиром Аргымбаевичем, оно принесет колоссальную пользу нашему народу. Второе. Я работал с Тимиром Аргымбаевичем в правительстве Кыргызской республики. Что мне какие запомнились поступки его, как государственного деятеля? Во-первых, это скрупулезная оценка вхождения в ЕРЗС, подготовка очень напряженная и серьезная документов, которые должны были оценивать другие государства. Второе. Не было в Кыргызстане такого мощного, скрупулезного и экономически выверенного анализа, как он сделал по Кумтору. На основе этого документа премьер-министр Сатыбалдиев договорился с Кумкором 50 на 50. Что мы сегодня получили? Мы снизили свою долю на 6%, вместо того, чтобы вырасти на 100%. В этом важном экономическом объекте Кыргызстана. Я не запомнил с точки зрения мужества Тимира Аргымбаевича, когда он единственный на площади остался во времена Багиева, когда разгоняли демонстрацию. Не было ни одного руководителя движения, которые организовали эту демонстрацию. Все разбежались, кроме Тимира Аргымбаевича. Поэтому для меня важно, что этот человек справедлив к другим, нравственно богат и совершает поступки, которые стали его жизненным мировоззрением. Многие обладают харизмой из политических деятелей, но не всегда их поступки соответствуют этой харизме. Это увлеченность не для государственного человека, который занимает пост президента. Поэтому с точки зрения профессионализма, нравственных, человеческих качеств, Тимир Аргымбаевич, я думаю, будет очень важен для Кыргызстана.